У Нубика началась жесткая паника. Нубик, в лифте застрял. Нубик, когда готовился к контрольной, а в итоге в самом начале... Нет, вы вдвоем! Не-не-не, ребят, вы просто упали одновременно, реально, вы просто упали одновременно. Почему? Я же на Грейта стояла. Не-не, столкнуть невозможно. Столкнуть невозможно. Я понимаю, но почему я упала? Но там другой цвет был, там, помню, не такой, не совсем Грей. такой серый был. Ну там был... точно, можно светло-серый. Вот так Короче, я вот. говорю, вместе упадем. Друзья, в общем, что ж, на этом будем сегодня челлендж заканчивать. Оказалось, что на самом деле намного проще, чем я ожидал, но все же было интересно. На связи был Шутимен. Всем удачи, хорошего настроения, не болейте, увидимся, услышимся в следующем ролике. И всем пока-пока. Пока-пока, друзья. Всем пока-пока. Большой секрет. А кто такие фиксики? Большой секрет.